Господи, исповедую, а ты есть воистину Христос, Сын Бога, живаго, преследуй мир грешный, спаси книги первые, есть нас, еще веру. Как и сей самое причистое тело, самая честная кровь твоя, молюсь, оба тебе помилуй, прости мне вся прегрешение мое, вольное, невольное, словом и за делом, за ведение и неведение. Исподоби меня суде на причастице, причистое таинство, оставление грехов моих и в жизнь вечную. Аминь. Вечере твоей тайны, не Сыне Божий, причастниками меня прими. Небо врагом твоим тайну поверь, мило б заняти дам яко Иуда. Ну-ка, разбойника исповедуйте, а помяни меня, Господа, царствие твоим. Да не в суд или в осуждении будет не причащение причистой тайны, но исцеление души и тела. Аминь. Причистое тело и кровь Господа Бога, Спаса нашего Иисуса Христа. Очищается. Смирон.
Твоя, и благослови достояние Твое. И Духом Святым земли, приехав Духа Небесного, обретоком веру истинную, нераздельной Троице поклоняйся, Духа нас спасает. Всегда, ныне присно и во веки веков. Исполнится уста наша хваление Твоего, Господи, якогда поем славу Твою, яко сподобил идти нас причаститеся святым Твоим божественным, бессмертным и животворящим тайнам. Соблюди нас во Твоей святыни, весь день получайтесь о правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Прости, приимши божественность святых бессмертных, небесных же творящих, страшных Христовых тайн, достойно благодарим Господа. Господи, помилуй. И спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Свят, мирен и безгрешен, спасивши сами себе, друг друга весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи, Господи. Яко Христе освящение наше Тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Благословящий Тебя, Господь, освящай на Тебя уповающий, спаси люди Твои, благослови достояние Твое, исполнение церкви Твоей, сохрани святилюбящие боголепие дома Твоего. Ты тех воспрославай божественную силу, не остави нас уповающих на Тебя, мир мира, и Твоим дару церквам, Твоим священникам, всем людям Твоим. Яко всякое дание блага и всяк дар совершен свыше, исходя от Тебя, свет в Тебе славу и благодарение и поклонение высылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Будь имя Господне благословено отныне и до века. Будь имя Господне благословено отныне и до века. Будь имя Господне благословено отныне и до века. Благослови Господа на всякое время. Выну хвала Его во всех моих. О Господи, похвалится душа моя. Да услышат кровцы и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною. И вознеси меня Его в путы. Взыска Господа и услыша меня. И от всех скорбей моих избави меня. Приступите к Нему и просветитеся, и лица ваши не постыдятся. Все нищего звали Господь услышай, и от всех скорбей Его спаси. Ополчится ангел Господень, крест боящийся Его, и избавит их. Пустите и видите, яко благ Господь, блажен муж и же уповает нам. Бойтесь Господа, все святые Его, яко не слишение боящимся Его, богатый обнищавший из алкаша, взыскающие же Господа не лишатся всякого блага. Придите, чада, послушайте меня, страху Господню научу вас, кто из человек хотя мой живот. Любит, не видите благи, удержи язык твой от зла, и усни твои ежели глаголотисти, уклонись от зла и сотвори благо, взыщи мира и пожени, очи Господи на праведные.
и уши его в молитву их, лице же Господне творящее злое, еже потребите от земли памяти, возложи праведней Господь услышай, и от всех скорбей избави, близ Господь сокрушенным сердцем, и смиренные духом спасет. Многие скорби праведны, и от всех их избавит я Господь. Хранит Господь вся кости их, ни едино от них сокрушится. Смерть грешников лютов и ненавидящие праведного грешат. Избавит Господь души раб своих, и не прегрешат все уповать на Него. Благословение Господне на вас, того благодати и человека любим всегда, ныне присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, святых славных и всепальных апостолов, преподобных богоносных отец наших, Ижего святых отца нашего Иоанна, архиепископа Константинопольского Златоустого и святые праведные Анны, пророчицы, матери святого пророка Самуила, еже и память ныне совершается, святых праведный Богу Отец, Иоаким Анны, и всех святых помилует и спасет нас, яко благо человека любит. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.